Всем привет, с вами я, Мачо, и сегодня мы делаем костер. Вы видите, что он уже сделан. Ну и что? Ладно. Леха, по тебе муравьи лазят. Вон муравей, вон тут еще два муравья. Ладно, хватит издеваться. Короче, вот он костер. Леша, сделай крупным планом. Большой. Но это еще не самый большой. Мы с Лехой делали костер и побольше. Мы не будем подходить к этому костру. Потому что кто его знает, что случится. Так. Мне пишет, надо сфоткаться на фоне этого костра, ребята. Ну, специально для обложки. Слушай, можешь поближе подойти, немного поближе. Расскажешь, как там тепло. Ой, жара, жарися! Ребята, жара, жарися! Ну вот. Ну вот, ребята. Возможно, это видео еще выйдет на канале у Лехи. Ну не это, а следующее. Да. Вот как надо, ребят. Ребята, мы, короче, это на дрова все. Сами дрова и сено. Ой, как жарко, блин, мои глаза. Аж плохо стало. Хотя, какое тут плохо. Огромный костер, наконец-то мы с Лехой сделали. Мы его, ну я его хотел сделать уже много времени, а Леха говорит, давай завтра, давай завтра. Вы слышали, как оно пищит? Это хрень пищит. Серьезно. Ох, мои глаза. Ладно, все. Я аж порезался. Ну все, прощайся. Да, все. Ладно, ребята, с вами был я, Мачо, и костер, и оператор.